Обманути людей виходять хлопці, наші переговорники. Сподіваємось, що була конструктивна розмова. І вимоги умов... були облас... досить. Давайте якось.

На ближайшие несколько дней полное радиомолчание, полная связь, мобильная, интернет, все, что имеет доступ к связи, полное радиомолчание. Не паникуйте, не пытайтесь выяснить, если у них выключены телефоны. Возможно, будет принято решение о том, чтобы комбаты собирали мобильные телефоны. Это жизни ваших... Сыновей. А у них есть эти несколько дней. У них есть, есть. эти несколько дней. Вы уверены? Да, да, да. А там, где наши дети, мы не уверены. Нет, вы не да. Я пришел с из с Мы На данный васька. момент я сегодня да? в ночь данный... уехал оттуда. Да, да. да. Это да. Это да. да с Гелаваськой. Да. Я, да. я уехал оттуда. Да. Я с этой да. стороны, да. мои ребята да. с той стороны. Да. Мы делали им коридор, хотели делать коридор. Мы стоим с боеприпасами и с продовольствием хотели обеспечить их. Давайте, давайте так, на сегодняшний день Генеральным штабом разработан ряд действий с необходимой, с необходимой поддержкой, той, которая считает нужным для полного обеспечения, для того, чтобы вывести наши войска из зоны. Для того, чтобы спасти жизни людей, для этого необходимо в первую очередь полное радиомолчание, для того, чтобы не передавать информацию. Потому что чем больше информации, тем больше возможности удара со стороны противника по, э, по местам, где находятся наши ребята и по тому плану, который был совершен. Лично начальник генерального штаба пообещал нам, что он берет на себя полную ответственность за обеспечение вывода. Если этого не случится, то дальше мы понимаем и знаем, от кого спрашивать. Ребята общались с начальником генерального штаба, лично. лично общались с Муженко. Мы общались с заступником министра, с первым заместителем генерального штаба, с генералами, которые отвечают за сегодняшнюю ситуацию и за спасение жизни ребят. Нельзя давать информацию, ее нет возможности ее дать сегодня, потому что любая информация это их жизнь. Просьба еще раз обратить внимание на то, что полное молчание в радиоэфире родственников особо, особенно родственников, не пытайтесь звонить ребятам, не пытайтесь списываться с ними в интернете. А теперь давайте а, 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 наши а Особенно а сабир... Муженко, Муженко лично отвечает за то, о чем мы сегодня с ними разговаривали и о чем мы договаривали. Муженко это начальник генерального штаба.

Муженко, це, це людина, що за всі Значит, на сегодняшний день муженко, начальник генерального штаба. От того, что мы поменяем министра обороны, он в зоне от того, что мы сейчас поменяем министра обороны или начальника генерал, Послушайте, послушайте. Если мы поменяем начальника генерального штаба или министра обороны сегодня, мы не, не будем иметь ни одного ответственного лица. Лица. мы только затормозим операцию давайте разбираться с ними и с их ответственностью будем завтра или послезавтра они разработали необходимую операцию они нам пообещали то что это будет в ближайшее время если сейчас мы Будем требовать то, чтобы сняли начальника генерального штаба или министра обороны или еще какого-то ответственного генерала. Мы просто сорвем операции. Следующие, следующие люди, которые будут вникать в это дело, они будут вникать не один и не два и не три дня. Мы... Что происходило, от... а мы, карачёров... Что происходило Бруто, в данный момент? Я корочуров, я, я сюда пришел, я сюда пришел, 56 Я не заключаю генералі. Я не кажу, якого вони віддалі спонсують. Я не караю чого, Я солдат, який вивіє там. Я прийшов сюди для переговорів. Я переговорю про Я провів переговори. Я, Я, Я не заговорював результатами, які мені було А слушай, и много сейчас уже сейчас стрелять Сегодня делегировала определенное количество. Я пришел сам с от... добровольцем, стреляйте мало такой. Не оскорбляйте моего командира. Внимание, пресса, внимание на то, что говорят люди, а не на скандал. Пожалуйста. Я еще раз ворошу. Я вам сейчас все объясню. Общество, которое здесь собралось, недовольно, беспокойно за ту сложную ситуацию, которая сейчас происходит на Востоке, делегировало офицеров и активистов с разных городов Генштаб для того, чтобы мы задали те вопросы, которые интересуют все. Мы понимаем свою ответственность, и мы э, получили все ответы объективно на все наши вопросы. Но мы понимаем ответственность за каждое неправильное нами сказанное слово. И поэтому подсуммировать все можно только одним. Несет ответственность, мы озвучили, кто э, нас... Э, нам объяснили, какие действия будут предприниматься, мы их просто не можем озвучить. И вот вам объясняет человек военный, один, второй, четвертый, что в принципе нам понятно и логически, понятно и правильно сейчас идут направления военного руководства. Будет ли это сделано, о чем мы говорили, это вопрос второй. Если не будет, мы говорили, что за это будет нести ответственность конкретный человек, но если будет сделано, это адекватные меры, той э, сложившейся ситуации, которая сейчас на, на востоке. Отранс. Вы, Отранс. Вы, Отранс. вы можете, как моя фамилия, Григорьевич, вы можете со мной связаться, если наши договоренности будут нарушаться, мы собираемся здесь. Мы собираемся здесь опять и объясняем, да. Просто сейчас мы не можем сорвать операцию. Вы понимаете, мы не можем ее сорвать. Это безответственно.

а вот сюда же на весь проходи проходи, проходи. проходи, проходи. Сюда вот. Привет. Он сказал за место его. Романа, полная тиша. Слушаем уважно переговорщиков.